Роман, добрый вечер. Вы что, забыли меня? Вообще, когда читаешь такое вечером, это... Я говорю, нет, что... а, просто, понимаете, мне трудно дышать, я кашляю, я не могу даже в тренажерке нормально позаниматься, легкие сжимает, и кашель начинается. И я смотрю на часы, 9:30 вечером, вот, еще много чего нужно сделать, завершить, не завершить. Я понимаю, что э, надо звонить этой женщине. Я звоню и задаю ей вопрос: скажите, пожалуйста, а вот этот кашель, в нем есть что-то необычное? Да, говорит она, я в последних 2-3 ночи просыпаюсь в 5 утра и кашляю. И я такой весь счастливый и довольный. Кто может разделить со мной это счастье и радость? Если вы откроете репертуариум и введете рубрику «Кашель», 5 утра, вы увидите в большинстве разных подрубрик один и тот же препарат. А этот препарат мне представился еще до того, как я открывал репертуариум. И очень часто репертуариум является таким подтверждающим. Этот препарат калий-карбоникум. Этот препарат назначается часто, когда есть затянувшееся проявление проблем легочной системы. Например, часто после вирусного заболевания, когда кашель долго не проходит, или после пневмонии, когда организм полностью истощен и функция дыхательной системы не восстановилась. Там список может быть большой, но смысл один и тот же. Дыхательная система требует поддержки. НСЖ калий-карбоникум, калий-карбоникум 200. Выясняется, что у нее этого препарата нет, 9:30. Слава богу, мы в современное время живем. Есть гомеопатические частоты. Но по какой-то причине, будем сегодня выяснять, 200-ки нету. Есть только 31М. Сразу записываем. Создать 200-ку. Сразу депеши ушли в лабораторию. Здесь. Но пока создается 200-ка, нужно что-то сделать. Она послушала 30-ку. Интересно, смотрите, что она пишет. Доброе утро. Сегодня утром. Волшебная пилюля. Интересно, человек прослушал частоту и пишет волшебная пилюля. Так мы относимся к, как бы нам там не рассказывали, или как бы нам, для того, чтобы видоизменился наш язык, требуется тоже время. В любом случае мы понимаем, о чем идет речь. Волшебная пилюля, спала хорошо, наконец-то грудь не давит, с утра еще немного кашель присутствует. Волшебная пилюля. Одна рубрика, один препарат, одно назначение, волшебство. Я считаю, что это не совсем волшебство, потому что волшебство – это то, что случается случайно, вне нашего ведома, вне нашей воли. И вообще мы там случайные участники. Хочу напомнить, случайный случай от пересечения лучей. Ничего случайно не бывает. Мы встретились не случайно. Случай, он не случайно. Это стечение обстоятельств всегда.